Мы идем, бедные, несчастные, пропили все деньги в отпуске. На Петре хватило, а уже вниз. Да. Так. Да. Ой, довезите, пожалуйста. Меня уши так заложило, блин. О. Короче, мы спускались по серпантину. И водитель попросил нас всех выйти и пройтись. Да, блог. Блогеры, они кругом. Вы попали, если вы что-то не то, если вы кидаетесь там на дегустации, я все это выложу в Ютубе. Можно фамилии наши вам сказать? Чтобы было понятнее. Так, мы даже нормально съели. да, идем по серпантину, и мне кажется, что мне такое ощущение, тут снилось уже. О, давайте я сейчас подбегу. Вы администрация? А я блогер. Я тут в лесу. Да. Вы знаете, тут из-за уважения. Да, я как раз... Мне уже как будто снилось это все, что я вот так вот иду по серпантину, блин. Мы такое ощущение, что цыгане, а мы цыгане. Главное, мы организованной группой идем. Еще такие беженцы с пакетами, такие с теплыми вещами. Где? Не, мы упитанные, потому что мы матки этого, не стада, а цыганского табора, нас кормят. А вот есть велосипедисты, а мы пешеходисты. Мы поднялись пешком. Да, и поднимаем. 5-е сутки шел этот. Не знаю, сегодня же какая-то битва, я что-то слышала. Дата битвы. В честь этой битвы мы идем. Пеший заход. Нам надо было лозунги какие-то раздать хотя бы. За чистоту леса. Серпантин супер. Администрацию уважаем. О, встречает нас. Мы сейчас обратно в автобусе? Да. Я думала, мы до конца идем. Из-за уважения к этим водителям, что-то, блядь, уважение большое. Ехать больше не хочется. Но если честно, меня как-то вообще умотало. Да, Меня спать... Что-то меня, да, помотало. О, к моей Светке кто-то пристал. Так, снимаем репортаж. Кто к моей Светке там пристал? не наш. Блин, Света мимо прошла. Я думала, любовь там будет или амур. Сниму. Я всегда так делаю. Нормально. То есть вы вместо того, что полчаса вот только в одну сторону, а вы из Ялты туда и обратно, так что у вас часовая прогулка будет вдоль побережья, да, так что это даже еще и лучше, за те же самые деньги. Поэтому вы не переживайте, но если кто-то хочет к ласточке, а ласточка с 3 сентября платная 50 рублей, чтобы зайти вот на эту площадочку. Ну так вот там, внутрибюджетно, как там Аксенов сказал, внутрибюджетное распоряжение такое, что 50, да, ну, видимо, бюджет наполнен, а реставрировать надо, вот поэтому оно сейчас находится в реставрации, а в истории этого замка я вам чуть позже расскажу, чтобы не терять время. Так что, если кому-то нужно, без 10:04, поэтому я даю вот почти 2 часа. Без 10:04 наша машина, вот она стоит, так что без 10:04 мы отсюда уезжаем. Автобус Понятно, 611, девочки? да? 600, да, вот Ага. он стоит, прямо вот здесь. Так что, девочки, кто у нас там, вот эти куклы, которые наши катались, смотрите, чтобы без опозданий, потому что здесь мы ждать не будем. Потому что у нас на 16:35 катер, который
будет вот Так катать, а потом еще я вам там какое-то время, Сначала чтобы обедаем, вы потом на погуляли ласточку по обратно. набережной. И мы в результате с вами только в 7 часу, а еще из Ялты 3 часа назад ехать. Понятно? О, в 10 идёмте часов будем сейчас дома. обедать. Так, ребята, сейчас мы заходим в зал, вы садитесь, занимаете места, а потом все остальное, мечта туриста и так далее. Будет. Вот плывет к Ласточкиному гнезду мимо. Красивый катер с алыми парусами. Романтика. Я хотела туда. Я уже сфотографировала. Я фотографировала сами. И гнездо здесь лучше. Осторожно, куда? Классно, что что делаешь? Красиво, романтично. Мы не успели, нам теперь всем жалко, что мы только облизнулись на Ласточкино гнездо. Но за 40 минут, извините, 600 ступенек сбегать туда-обратно, это мы не спринтеры. На эту экскурсию рассчитана была Ласточкино гнездо, что мы попадем. Но, к сожалению, мы на него не попали, но я бы точно не успела бы. До него спускаться 600 ступенек, ну и подниматься тоже. Только спускаться как бы вниз, а подниматься там в гору. Вот. И нам всего лишь на это было 50 минут. Вот. То есть, издалека теперь стоим, как облизываемся, вон оно вдалеке. Внутрь бы мы все равно не успели сходить. Мне кажется, там внутрь не пускают. Они только... Пройтись? Да. Ладно, пойдем к автобусу. Ой, блядь. Сейчас у нас ожидается морская прогулка. Морская прогулка ожидается целый час. Так что посмотрим, главное, чтобы не укачало. Ну, на морскую прогулку тоже надежда, чтобы были красивые кадры. Так что не стоит отчаиваться. На канатной дороге были. Айпетри были. Ну, Ласточкино гнездо. Вся жизнь еще впереди. Как-нибудь побудем. В сторону Ливади сворачиваем, сейчас немного проедем по этой дороге и потом свернем налево в сторону центра Ялты. Через, как называется это место, вертолетная площадка, потому что когда-то здесь действительно была оборудованная вертолетная площадка, и из Симферопольского аэропорта сюда можно было не только троллейбусом, автобусом добраться. Это единственный, кстати, транспорт вот такой вот, который доставляют в Ялту и по сей день автобусы, маршрутки или же троллейбусная трасса, по которой мы позже будем ехать. А вот можно было раньше вертолетом добраться прямо из Симферопольского аэропорта. Вот сюда ходили, в этот район приземлялся этот вертолет. И вот через вертолетную площадку мы сейчас с вами и будем спускаться в центр Ялты. В Ялте у нас сразу же проходим на набережную. Это самый центр, самое сердце этого курорта. И подходим к причалу. Катер у нас называется Эол, бог ветров в греческой мифологии. Так что вот этим катером, он большой, трехпалубный, так что там вот, когда заходите, салон есть, один и второй, два салона, корма, задняя часть, кому не хочется в салоне, можно пройти туда, на открытый, только тентик там такой. Ну и есть еще верхняя палуба, она самая такая комфортная, а так как самая комфортная, то за нее еще берут 50 рублей. Поэтому я вам для чего говорю, чтобы вы знали и потом не говорили, что вот мы хотели, а нам никто не сказал.
вы должны все знать и потом сами же выбирать, какое себе палубу вы предпочитаете. Нижние палубы, они закрыты, верхняя открыта. Ну, а сейчас, в принципе, не такой уж ветер ужасающий, тем более, что море не такое бурное, это только вот у берега оно, вы будете идти, и оттуда очень хорошо все просматривается. Так что у вас целый час будет вот этой прогулки. Ну, а мы сейчас уже непосредственно в Ялту въезжаем. Ялта происходит от древнегреческого слова «ялос», что в переводе означает «берег». Вот отсюда и перевод как «береговая». Суша, вы уже обратили внимание, окружена амфитеатром гор, что хорошо закрывает это место от холодных северных ветров. Среднегодовая температура в Ялте 13,1 градуса. Великолепный климат, воздух очень целебный, который состоит из двух мощных потоков. Один из них направлен со стороны моря, насыщенный испарением морских солей ионами, другой же со стороны гор, насыщенный фитонцидами. И вот сталкиваясь здесь, как бы в этой гигантской каменной чаше, и создают очень целебный воздух. Но не случайно, что место было известно еще в древности. В VI веке нашей эры по приказанию после присоединения Крыма к России, вот эти земли вокруг Ялты стали щедро раздаваться императрице Екатериной II своим придворным фаворитам, в результате чего уже в начале 19 столетия местечко Ялта оказалось почти со всех сторон окружено землями таких крупных владельцев, как графов Морвиновых, Воронцовых, Ревелетти. Сюда стали переселяться целые деревни крепостных крестьян. Росли экономии. Граф Воронцов основывает промышленное виноделие. При его содействии в 1937 году строится порт в Ялте, одновременно южнобережная дорога. И вот возникает необходимость создания административного центра южного побережья Крыма. И от 4 апреля 1838 года Ялта получает этот титул. Это, конечно же, послужило толчком для развития этого места. А уже в 60-м году, когда удельное ведомство приобретает земли Ливадии для царской резиденции, становится особенно модным отдыхать здесь в время, когда здесь пребывал царь. Ялта становится модным аристократическим, а позднее же буржуазным помещичьим курортом. Все здесь предназначалось для прожигания огромнейших денег. Такое он остается вплоть до начала 20-го столетия, затем стал развиваться как народная здравница. И вот сейчас Ялта, она раскинулась над 3 холмах и в долинах 2 речек. Вот сейчас мы с вами будем пересекать речку Водопадную, или старое название Учансу. Помните, сегодня мы проезжали самый большой водопад Европы. Учансу. Высота падения воды у него 98 метров. Так вот, как раз этот водопад, хотя летом он пересыхает, его сейчас вообще практически не видно, но тем не менее он дает питание вот этой речке. И эта речка, мы сейчас ее будем пересекать, так что будете смотреть налево и направо вниз, увидите ее. Речка водопадная, своеобразная, как бы западная водная граница Ялты. А своеобразная восточная водная граница Ялты — это речка Быстрая. Мы ее сегодня тоже с вами увидим и тоже будем пересекать. Идем по Ялте на набережную. На трассе уже ближе к нам. И он тоже эту аварию видел. Только я брал в начале, а он в середине. Вот такие маленькие улочки.
Я иду. Вот Ялта. Отель Ницца. Отель Ницца. У меня новости. Забыла кофту. Потеряла, короче, кофту по пути, пока пересаживались с этих автобусов на автобус. Ну ладно. Сейчас главное морскую прогулку. Час. Вот хочу на верхней палубе. Вот, а потом еще свободное время. На него у меня уже сил нету. Вот Ялта. Конечно, Ялта очень такая узкая, на мой взгляд, узкие улочки. Красоты особой пока не вижу, чтобы чем-то восхититься. Ну, Свет! Не беси. Я забыла еще сказать. Те же самые головы. Иди вон туда, я оглянусь. Вот, приближаемся к набережной. Да, Ялта, конечно, вся в спусках и подъемах. Вся такая. Пока очарования какого-то я не почувствовала. Ну, наверное, если отдыхать с большими деньгами здесь. А так, не знаю. Ну, классно побывать. Ялта. В Севастополе еще. Только не набегами такими. О, сразу с моря. Сразу свежо. Красивая. Я иду. Ялта. Ну да, набережная ничего. Сказать нечего. О, отдыхающий пляж. Сразу захотелось на море. Уважаемые ялтинские гости курорта, приглашаем вас на увлекательную морскую прогулку в знаменитом замку «Ласточкино гнездо», касса номер 1. Извините, а кому доплачивать 50 рублей? Кому за верхнюю палубу? На там. катере, да, на катере. Вы взяли шоколад? Да, взяли. Это вы, вот, билет у нас имеется. Ага. Это ваше там даете. О,
О, идем на... Ага. О, боже, сейчас. Ой-ой-ой. О, спасибо. Спасибо. Ой, как кривые зеркала. Куда, здесь? Нет, на верхнюю. На верхнюю, да. А здесь платить, да? Да, вот тут ему. Надо там смотри, ветер. Да. Или здесь? Нет. Сейчас мы тоже еще вдвоем. На ветер. О. Света, все будет хорошо. Иди сюда. Уважаемые пассажиры, при желании можно подняться на комфортабельную верхнюю палубу. Все хорошо, Свет? Ага. О. Палуба обслуживается баром. Код кормовой части прохода. Свет, держи мое место, пожалуйста. Мое место держи. Мы готовимся к отплытию. Мы готовимся. Нас уже качает час. Ну, а мы... ага. Чего? Я думала, мне места не хватит. Не знаю, у меня ощущение, что меня укачает. Смотри, какие волны, смотри, какие Из волны. автобуса вот этого, теперь на Кате вот такой вот. Ага. Вы не катались еще? Мы с мамой там в Евпатории катались. Ну там и катиться намного больше, там 3 этажа было. Вот тут еще место, например, есть. Подвиг молодой человек. Я просто не знаю, как сад есть. Только сиди уже. Уже того, что есть. Ну, наверное, надо будет обдеть, да? Да? Ну, не знаю. Мне нечего девать. Тебя только. Я потерялась. Селфи сделала? Селфи нет еще? Где ты потерялась? Потеряла кофту. Тут горничной нету. Вот сзади тебя. Все, Света, все. Так, а побережье? Да, да, мы погуляли. А где она нам сказала, мы встретимся? А фиг его знает, где она сказала? Нас встретит, когда мы выйдем здесь. А, слава Потом богу. уже скажет. Тут можно уже не говорить, нас выносить. Из автобуса мы сегодня уже Да, Надя? Да. 17 часов на комфортабельном теплоходе «Крым» состоится морская прогулка-экскурсия в замку «Ласточкино гнездо». Час. Желающие совершить морскую прогулку Света такая, билеты что? на верхней и нижней. Ласточки-то не увидели, сейчас мы все увидим. Что мы ели, что мы пили. Звонит с причала номер 9. Отправлюсь в 17 часов. Ты хочешь туда сесть? Я тебя фоткать буду. Если что, спустимся вниз. А что это красивый мини не разрешили? Да, так это волнуется, да. Я не помню, когда я в последний раз вообще каталась на чем-то водном.
Попробуй искать. А, еще я когда была в Сочи, просто в море выходили буквально на 20 минут на, ну, не на яхте, а такое как бы. Все, выходим. Вот смотрите, Ялта с вида на море. Красиво. Не опускай руки. Ага. Как классно. Вот Ялта. Красиво. Вот мы отдаляемся от набережной в сторону Ласточкиного гнезда. Держись, моя соломинка, держись. I fell and lost to the war, shot me dead. I was lost and sad
to the voices in my head. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again. Сейчас, Ялта классно. Не была вода, мы хотели света, не была звезда. Мы выходили под дождь и были подвысь муж. Мы хотели петь, не было слов. Мы хотели спать, Пока, Ялта! не было снов. Пока, Ялта!